Роль Дырмита Гулия в развитии абхазской культуры неоценима. Ему принадлежат множество трудов по языку, истории и этнографии абхазов. Путь писателя и поэта начался в 1908 году. Именно тогда на свет выходит первый сборник абхазских пословиц на русском языке. Разоренный врагами разбогатеет вновь, а кого разорили друзья, навсегда останется нищим. Одна из первых народных пословиц в работах писателя звучит именно так. Спустя несколько лет, в 1912 году, выходит еще одно печатное издание. Только написано оно уже на абхазском языке. Таких публикаций позже стало все больше и больше. Гулия – автор первой абхазской новеллы «Под чужим небом», романа «Каматич», драмы «Призраки» и многих других произведений. Немалое внимание писатель уделял и другим, тогда еще начинающим абхазским поэтам, всячески поддерживая их в нелегком творческом пути. У нас в фондах хранится книга, подаренная Кирчалом Чичхале Дмитрию Гулия. Кирчал Чичхале, надо отметить определенное место этому любимому поэту. Он был вхож в дом. Очень часто, когда приезжал в Сухум, останавливался у Дмитрия Гулия, ночевал даже. Вот здесь вот он, то есть вместе с Дмитрием Гулия были такие тесные семейные связи у них. Также в наших фондах хранятся книги Чичико Джону, подаренные Дмитрию Гулия. Такая своего рода дань уважения поэту – отправить свою книгу с автографом, пожеланиями или же порой стихами. Дмитрий Иосифович, хочу, как вы, любить наш народ. Молодой и древний, ласковый к друзьям и жестокий к недругам. Любящий вас Алексей Лашурия. Алексей Лашурия, когда он был студентом, конечно, он приходил к Дмитрию Гулия. Это общение длилось очень долго. И в один из таких вот дней, после посещения Алексея Лашурия Дмитрия Гулия, Дмитрий Гулия имел необычное настроение. Супруга не могла не заметить этого. И она начала настоятельно его просто просить, почему у него такое измененное настроение, то есть в лучшую сторону. Но в итоге он не говорил долго, и в раздумье был, и вдруг он поднял палец, вот этот знаменитый было, поднял палец и говорит: «Я понял, родился еще один поэт». Вот такое отношение было у него к каждому рождающемуся поэту. Несмотря на то, что поэта не стало, традиция приносить в дар свои выпущенные издания сохранилась. А в те годы одним из наиболее значимых подарков стала книга немецкого писателя Иоганна Гёте «Фауст», которую Дырмит Гулия получил от своего сына в 1938 году. Это гордость нашего вот экспоната, можно так, экспозиции, можно сказать. Вот. Дальше у нас, конечно, вот я сейчас открою, вам покажу автограф, очень трогательно дорогому папе. От Жоры. Да, и мы, когда проводим экскурсии, детям мы это обязательно отмечаем, что вот такие дорогие подарки, если сейчас какие-то другие подарки, да, дарят дети своим родителям, то это была ценная книга вот для отца. Дырмит Гулия таким же образом мог проявить знак своего уважения. Зачастую друзья и коллеги народного поэта могли получить книгу либо фотографию писателя с пожеланием на обратной стороне снимка. Абзиарас Гуаларшагас истует Самсон Чанба, Дмитрий Гулия, 26-й год, Акалак Ахва. Сегодня эта фотография хранится в музее Гулия с целью ее сохранения для будущих поколений. Таких экспозиций в Доме писателя множество. Каждая хранит в себе свою историю и, безусловно, память о человеке, который смог зародить в Абхазии собственную письменность и культуру. Вела Барганджа, Сасрыкба Гухава, Абазатова.